тот, кто борется в одиночку. Мы все безумно одиноки на дне души своей тюрьмы. Только наедине человек становится человеком. Наиболее сильные люди и наиболее одиноки. Качественное одиночество лучше заурядной толпы. Я одиночка. Я люблю спокойную и тихую жизнь. В моей жизни всего лишь несколько человек, которые стоят того, чтобы потратить на них свое время. Для одного одиночество есть бегство больного, для другого одиночество есть бегство от больных.